Страх. Что бы и кто бы ни говорил о великих целях и миссиях, сидящих в мозгу человека, я осмелюсь заявить, что вами управляет страх. Это первое базовое чувство человека. Еще в утробе страх заставляет его сжиматься в позе эмбриона. Страх, ужас сопровождает его при родах. Страх сопровождает всю жизнь. Страх остаться голодным, страх смерти, страх болезни, страх страданий, страх не оставить потомства и так далее. Страх потери себя, полностью или частично, главный ваш страх. Без страха вы не можете ничего сделать. Назовите мне хоть одно действие, в котором не было бы страха. Когда вы движетесь, вы остерегаетесь препятствий, машин, таких же, как вы, готовых в испуге наделать глупостей, опасных для вас. Вы боитесь остаться голодными и придумали холодильники. Вы создали деньги и придали им значение больше, чем себе. А почему? Вы боитесь, что вас обманут, когда вы, боясь остаться голодными, что-то делаете для других, которые боятся стать бедными и обманывают вас. Вы боитесь лишиться возможности бояться, в конце концов. Потому что страх – основа и двигатель вашей жизни, создающий события, заполняющие пустое время. И вы боитесь остаться вне такого времени. Вы боитесь времени, в котором ничего нет. Вы боитесь не быть. Вот и подобрались к корню страха. Страха небытия. Но какого? Сколько из вас распинаются в духовном бытие, от бессмертия души, воскресения Христа, до бесконечной жизни в циклах перерождений? Зачем вы это делаете, если боитесь не быть? Значит, говорите о том, во что не верите и чего не знаете? Может быть, страх – это вы? Ваше настоящее «я»? Подумайте, подумайте, подумайте.